За 17 дней до того, как Верховный Совет Киргизской ССР проголосует против своего лидера, в кабинет первого секретаря ЦК Компартии Республики вошел человек, которого охрана не зарегистрировала. Существовал негласный список, всего 6 имен, имевших право на так называемые невидимые визиты, когда ни одна запись не заносится в журнал, ни один свидетель не остается в коридоре. Абсамат Масалиев поднялся из-за массивного стола красного дерева, того самого, за которым когда-то сидели 3 его предшественника, и его лицо на мгновение застыло. Посетитель был из Москвы. Разговор длился 43 минуты, это единственное, что известно достоверно, потому что секретарь в приемной запомнила время по настенным часам. О чем они говорили, неизвестно до сих пор, но когда дверь открылась, Масалиев выглядел так, будто узнал нечто непоправимое. Помощник первого секретаря, который прослужил рядом с ним 7 лет и считал себя человеком, понимающим любое движение бровей своего руководителя, позже вспоминал этот момент с холодком в голосе. Абсамат Турсунбекович стоял у окна, глядя на площадь Элато, и его пальцы сжимали подоконник так, что костяшки побелели. Он не произнес ни слова до конца рабочего дня. Он не принял ни одного звонка. Когда в 17:30 водитель подал служебную «Волгу» к подъезду Дома правительства, первый секретарь вышел, держа в руках небольшую папку с грифом, которого помощник не видел раньше. Цвет обложки был не красным, как обычно, и не зеленым, как в документах для внутреннего пользования. Папка была серой, цветом, который в партийной номенклатуре означал одно — информация для единственного адресата без права копирования. Что происходило в те 17 дней между визитом и голосованием, которое лишит Масалиева власти? Кто приходил к нему из Москвы, и главное, что именно передали в той серой папке? Документ, который мы будем называть условно «Инструкция номер 154», исчез в тот же вечер. Никто из архивистов Центрального комитета не помнит папку такого цвета. Никто из сотрудников канцелярии не видел входящего номера. Но 3 человека из ближайшего окружения первого секретаря подтверждают, после октября 1990 года Масалиев изменился, будто внутри него что-то сломалось, какая-то несущая конструкция, державшая его выпрямленным все эти годы восхождения по партийной лестнице. 25 октября 1990 года, когда депутаты Верховного Совета отдали свои голоса не за действующего первого секретаря, а за никому неизвестного ученого-физика Оскара Акаева, Масалиев сидел в президиуме с абсолютно непроницаемым лицом. Журналисты, присутствовавшие на сессии, отмечали странную деталь: он не выглядел удивленным. Он не выглядел разгневанным. Он выглядел как человек, который уже знал результат, не надеялся, не предполагал, а именно знал, еще до того, как первый бюллетень упал в урну. Когда председатель огласил цифры, Масалиев кивнул, будто подтверждая что-то самому себе, поднялся и вышел из зала без единого слова. За его спиной осталась эпоха, которую он возглавлял 5 лет. Впереди была пустота, которую он будет заполнять новой борьбой, но уже не внутри системы, а против нее. Представьте, вы всю жизнь строили карьеру внутри огромной машины власти. От помощника начальника шахты в забытом богом городке Кызылкия до кабинета в Старой площади, где вас принимают как члена Политбюро Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза. Вы верили в систему. Вы знали ее правила. Вы поднимались по ступеням, потому что делали все правильно, отчеты вовремя, показатели выполнены, лояльность безупречна. И вот в один момент вы понимаете, человек, которому вы доверяете полностью, человек, который позвонил вам в 1985 году и сказал: «Абсамат, мы выбрали тебя руководить Киргизией», этот человек предает вас в самый черный день. Михаил Сергеевич Горбачев никогда публично не комментировал выборы в Киргизии. Официальная позиция Кремля была обтекаемой: воля народа, демократический процесс, новое поколение руководителей. Но люди, работавшие в аппарате Центрального комитета в те годы, знали другое. Знали, что список неперспективных первых секретарей, тех, кого перестройка считала балластом, составили еще весной 1989 года. Масалиев был в этом списке под номером 7. Не первый, но достаточно высоко, чтобы понимать, время идет против него. Что он чувствовал,
получая из Москвы директивы о либерализации, о гласности, о многопартийности, зная, что каждое выполненное указание приближает его к краю пропасти? Мог ли он сопротивляться? И главное, пытался ли? Архивы администрации президента Российской Федерации хранят стенограммы заседаний Политбюро за 1990 год. Часть из них рассекречена. В протоколе от 14 июля 1990 года, когда Масалиева вводили в состав Политбюро, есть пометка на полях, сделанная рукой одного из членов секретариата: «Киргизия под контролем до осени». Что означала эта фраза? Под чьим контролем Масалиева или, наоборот, под контролем тех, кто готовил его замену? Документ не дает ответа, только порождает новые вопросы, как это часто бывает с бумагами, которые слишком долго лежали в закрытых фондах. Одно ясно точно: летом 90-го года, в момент своего формального триумфа, члена Политбюро, Масалиев уже был фигурой уходящей, меченой, обреченной. Осенью 1990 года в Бишкеке, тогда еще Фрунзе, произошла серия встреч, о которых не писали газеты. Группа депутатов Верховного Совета, преимущественно из интеллигенции и молодых хозяйственников, собиралась в квартире одного известного писателя. Официально обсуждали проект закона о земле. Неофициально искали кандидата, способного победить Масалиева на предстоящих выборах председателя Верховного Совета, должность которого по новой Конституции приравнивалась к президенту республики. Имя Оскара Акаева прозвучало не сразу. Сначала рассматривали других экономистов, директоров крупных предприятий, даже одного генерала. Но все они были слишком встроены в систему, слишком связаны с республиканским партийным аппаратом. Акаев же был фигурой внешней, президент Академии наук, ученый с московским образованием, человек без партийного прошлого в Киргизии. Идеальная кандидатура для тех, кто хотел перемен, но боялся радикальных потрясений. Кто финансировал эту кампанию? Откуда взялись деньги на агитацию, на поездки по областям, на встречи с депутатами? В 1990 году Киргизия была одной из беднейших республик Союза, средняя зарплата составляла 170 рублей в месяц, а бюджет трещал по швам. Депутаты, поддержавшие Акаева, не были богатыми людьми: учителя, врачи, инженеры. Но кампания была проведена на удивление профессионально: листовки, встречи, даже несколько сюжетов на республиканском телевидении, где Акаева представляли как символ новой эпохи. Масалиев, напротив, практически не вел агитации. Он считал, что пост первого секретаря ЦК – достаточный аргумент. Он ошибся. Или, что более вероятно, ему не дали вести настоящую борьбу, потому что исход был предрешен задолго до голосования. Есть свидетельство, которое никогда не попадало в официальные хроники. Один из водителей, обслуживавших руководство республики в те годы, рассказывал спустя много лет: за неделю до выборов он вез Масалиева из аэропорта после возвращения из Москвы. Обычно первый секретарь в машине либо читал документы, либо разговаривал по телефону. В тот раз он сидел молча, глядя в окно, и водитель видел в зеркале заднего вида, как по щеке его пассажира медленно скатилась слеза. Абсамат Масалиев, человек, прошедший всю партийную вертикаль, руководивший областью, столицей, республикой, плакал в машине, возвращаясь из Москвы. О чем ему сказали в Старой площади? Какие слова произнес Горбачев или кто-то из его ближайшего окружения, чтобы сломать человека, который 20 лет поднимался по ступеням власти? 25 октября, когда стало ясно, что Масалиев проиграл, в его кабинет зашел старый товарищ по работе в Ташкумарском горкоме, тот самый город, где Масалиев был первым секретарем в конце 60-х, где строили ГРЭС и верили, что коммунизм придет через 15 лет. Товарищ обнял его за плечи и сказал: «Абсамат, это не конец. Ты еще вернешься». Масалиев покачал головой и ответил фразой, которую помощники запомнили дословно: «Я не хочу возвращаться в систему, которая предала все, во что мы верили. Если вернусь, то только чтобы разрушить то, что они построили на наших костях». 25 октября 1990 года закончилась эпоха. Акаев получил 173 голоса из 295 депутатов Верховного Совета. Масалиев — 101. Разрыв был убедительным, почти унизительным для человека,
который еще полгода назад числился в составе высшего органа власти страны, Политбюро ЦК КПСС. Как это возможно, быть членом Политбюро и проиграть выборы у себя дома, в республике, которой руководил 5 лет? Либо Масалиев был настолько плохим руководителем, что собственные подчиненные отвернулись от него. Либо кто-то очень сильно постарался, чтобы этот человек ушел быстро, тихо, без скандала, чтобы освободить место для нового поколения, удобного Москве. Кому было выгодно убрать Масалиева? Этот вопрос не задавали публично в 1990 году. Его не задавали и в 1991, когда Советский Союз распался, а Масалиев окончательно покинул все государственные должности. Его не задавали даже в 2000-х, когда бывший первый секретарь возглавлял запрещенную, а затем восстановленную Компартию Киргизии и боролся против либеральных реформ Акаева. Но если посмотреть на цифры холодно, без эмоций, картина складывается поразительно четкая. После октября 1990 года один человек получил все. Абсолютно все. Оскар Акаев пришел к власти как технократ, как ученый, как человек без политического прошлого. Он обещал демократию, рыночную экономику, дружбу с Западом. Киргизия стала островом демократии в Центральной Азии, так писали западные СМИ в первой половине 90-х. Акаев встречался с президентами, получал гранты, подписывал соглашения. Москва молчала. Вашингтон аплодировал. А Масалиев сидел в маленьком офисе восстановленной Компартии и смотрел, как все, что он строил, заводы, колхозы, систему образования, разваливается на глазах. Приватизация началась в 1992. К 1995 крупнейшие предприятия республики были проданы за копейки. Кто покупал эти заводы? Кто получал лицензии на разработку месторождений золота и урана? Кто становился владельцем земель, которые при Масалиеве принадлежали колхозам? Следы ведут к узкому кругу людей, близких к новому президенту. Родственники, однокурсники, коллеги по Академии наук. К 2000 году Киргизия превратилась в страну, где 20 семей контролировали 80% экономики. Акаев публично осуждал коррупцию. Но его собственная семья жила в роскошных особняках, а дочь президента владела одним из крупнейших банков страны. Совпадение? Или тщательно спланированная операция, начавшаяся в тот момент, когда серая папка легла на стол Абсамата Масалиева за 17 дней до голосования? Экономический след очевиден. Но есть и политический. После ухода Масалиева республиканская компартия была фактически разгромлена. Первые секретари обкомов ушли в отставку один за другим. Аппарат Центрального комитета распустили в апреле 1991 формально, в связи с запретом КПСС после августовского путча. На деле, чтобы уничтожить структуру, которая могла бы организовать сопротивление новому курсу. Масалиев пытался восстановить партию. Он собирал бывших коммунистов, проводил съезды, выпускал газеты. Но власть его игнорировала. СМИ не давали эфира. Финансирования не было. А когда в 1993 году Масалиева неожиданно назначили директором Госгортехнадзора, многие увидели в этом попытку купить его молчание. 3 года, с 1993 по 1996, Абсамат Масалиев занимал государственную должность при президенте Акаеве. Формально это была техническая работа, контроль за безопасностью горнодобывающих предприятий. На практике — почетная ссылка. Его не приглашали на совещания при президенте. Его не показывали по телевидению. Он стал человеком-призраком, который когда-то правил республикой, а теперь подписывает бумаги о состоянии шахтных креплений. В 1996 году его уволили без объяснений. И тогда Масалиев окончательно порвал с системой Акаева. Он вернулся в политику, но уже как революционер, а не как номенклатурный функционер. С 1996 по 2004 год, до самой смерти, Абсамат Масалиев возглавлял партию коммунистов Кыргызстана. Это была уже другая партия, не советская, не имперская. Она критиковала приватизацию, требовала социальной справедливости, защищала права рабочих и крестьян.
Масалиев выступал на митингах, старый, больной, с тростью, но с горящими глазами. Он говорил о предательстве, о том, как Киргизию продали по частям, как народ обманули обещаниями демократии. Власть его боялась. Несколько раз коммунистов пытались запретить под разными предлогами. Но Масалиев каждый раз находил юристов, доказывал незаконность решений, возвращался. 31 июля 2004 года Абсамат Турсунбекович Масалиев скончался в Бишкеке. Официальная причина — сердечная недостаточность. Ему было 71 год. Похороны прошли тихо, почти скромно, если учесть, что хоронили человека, который был членом Политбюро ЦК КПСС. Акаев прислал венок, но лично не пришел. А через год, в 2005-м, уже после Тюльпановой революции, свергнувшей Акаева, новая власть объявила Масалиева героем Кыргызской республики посмертно. Символично, система признала его героем только после того, как сама себя уничтожила. Но вернемся к вопросу, с которого мы начали. Кому было выгодно? Проследим экономический и политический след от октября 1990 года, момента падения Масалиева, до марта 2005 года, когда пал Акаев. 15 лет. За это время Киргизия из индустриально-аграрной республики с работающими заводами превратилась в беднейшую страну постсоветского пространства. Внешний долг вырос в 20 раз, золотые рудники перешли под контроль иностранных компаний. Коррупция стала системой. А семья Акаева, по оценкам международных экспертов, вывела из страны от 500 миллионов до миллиарда долларов. Кто ответит за это? Кто объяснит, почему человека, который пытался сохранить советскую систему социальной защиты, убрали так быстро и так жестко, а на его место поставили президента, при котором страна обнищала окончательно? Масалиев был марионеткой Кремля? Или, напротив, он был препятствием для тех, кто хотел превратить Киргизию в сырьевой придаток и полигон для либеральных экспериментов? Серая папка, переданная в октябре 1990 года, хранила приказ устранить его или, наоборот, последнее предупреждение о готовящемся заговоре. Мы не знаем. Документ исчез. Свидетели молчат. Архивы закрыты. Но одно можно сказать точно: после ухода Абсамата Масалиева Киргизия изменилась навсегда. И изменилась не в лучшую сторону. Что происходило, когда у Абсамата Масалиева начинались приступы? Личный врач приходил тайно, через служебный вход здания Центрального комитета, где охрана получала указание не регистрировать визиты. Ни один диагноз не попадал в официальные медицинские документы первого секретаря. Карточка, хранившаяся в 4-м Главном управлении Министерства здравоохранения СССР, том самом, что обслуживала высшую номенклатуру, содержала лишь общие фразы о переутомлении и возрастных изменениях. Но архивы закрытой аптеки номер 1 при Совете министров Киргизской ССР хранят список лекарств, которые заказывались персонально для Масалиева с 1987 года. Этот список раскрывает болезнь, которую первый секретарь скрывал от народа почти 3 года. Нитроглицерин в инъекциях. Валидол в увеличенных дозах. Препараты для стабилизации сердечного ритма, которые в те годы выписывались только пациентам с серьезными нарушениями коронарного кровообращения. К 1989 году в список добавились импортные медикаменты, их привозили из Москвы специальными рейсами, потому что в Киргизии таких не было даже в республиканских кардиологических центрах. Заместитель заведующего аптекой, женщина, отработавшая в системе обслуживания номенклатуры 22 года, вспоминает, когда ей передавали очередной заказ для пациента номер 3, под этим кодом проходил Масалиев, а она понимала, что человек на грани. Сердце не выдерживало. А он продолжал работать по 14 часов в сутки, появляться на совещаниях и ездить по областям, улыбаться на трибунах. Какой ценой давалась эта видимость здоровья? Сколько раз он терял сознание в кабинете, и только личный помощник знал, как привести его в чувство, не вызывая скорую. Сколько раз он глотал таблетки перед выходом к журналистам, чтобы руки не дрожали, чтобы голос звучал твердо. Система требовала от него силы, а его тело отказывалось подчиняться. Врач, наблюдавший Масалиева с 1986 по 1991 год,
ушел на пенсию сразу после распада Союза и никогда не давал интервью. Но в 2003 году, за год до смерти Масалиева, он записал воспоминания на магнитофонную кассету для семьи, как он говорил, чтобы дети знали правду. Эта кассета попала в архив Национальной библиотеки случайно, через вдову врача, которая передала личные вещи мужа после его смерти. Голос на пленке старый, усталый, но слова звучат отчетливо. Я говорил Абсамату Турсунбековичу еще в 89-м: вам нужен покой, вам нельзя нервничать, каждый стресс сокращает вашу жизнь. Он смотрел на меня и отвечал: доктор, я не могу остановиться. Если остановлюсь, меня сметут. Я должен держаться до последнего. И он держался. Но его сердце сдалось раньше, чем система. Первый серьезный приступ случился весной 1989 года, во время поездки в Ошскую область. Масалиев выступал на собрании партийного актива, говорил о необходимости перестройки, о новых методах хозяйствования, о гласности, все то, что требовала Москва. Внезапно он остановился посередине фразы, схватился за трибуну и медленно осел на стул, который стоял за спиной для почетных гостей. Зал замер. Помощник бросился к нему, но Масалиев резким жестом остановил его: не надо паники, не надо врачей, просто дайте воды. Через 5 минут он поднялся и закончил речь. Никто из присутствующих не понял, что произошло. Но водитель, который вез первого секретаря обратно во Фрунзе, видел в зеркале: Масалиев сидел, закрыв глаза, и губы его беззвучно шевелились, то ли молитва, то ли проклятие. По приезде врач провел экстренное обследование. Диагноз был страшен: инфаркт миокарда, обширный, но чудом не смертельный. Рекомендация: немедленная госпитализация, минимум 2 месяца постельного режима, полное исключение стрессов. Масалиев отказался. Он провел 3 дня дома, под наблюдением врача, а на 4-й день вернулся в кабинет. На вопрос помощника, как он себя чувствует, ответил фразой, которая звучала как приговор самому себе: чувствую, что времени осталось мало. Надо успеть. Успеть что? Спасти республику? Спасти систему? Или просто доказать Москве, что он достоин того кресла, в которое его посадили 4 года назад? Никто не знает. Но с весны 89-го года его график стал еще плотнее. Он работал так, будто пытался обогнать собственную смерть. Что его семья знала о том, что происходит на самом деле. Жена Масалиева, Гульнара Абдрахмановна, прожила с ним 42 года, с 1962 по 2004 год, до самой его смерти. Она никогда не давала интервью. Никогда не появлялась на публичных мероприятиях, если это не было абсолютно необходимо. Она была тенью своего мужа, незаметной, молчаливой, но все видящей. В 2007 году, через 3 года после смерти Абсамата, она согласилась на единственный разговор не для газет, не для телевидения, а для историка, собиравшего материалы о политических деятелях Киргизии советского периода. Запись этого разговора хранится в частном архиве, доступ к ней ограничен, но несколько фрагментов стали известны. То, что рассказала Гульнара Абдрахмановна, объясняет многое о том, почему все закончилось именно так. Он изменился после 1985 года, говорит она, и голос ее звучит удивительно спокойно, без надрыва, будто она рассказывает не о муже, а о далеком знакомом. До этого он был жестким, требовательным, но дома, с нами, с детьми, он оттаивал. Мог пошутить, мог рассказать что-то смешное с работы. А после назначения первым секретарем он стал молчать. Приходил поздно, ужинал молча, уходил в кабинет и сидел там до ночи. Я спрашивала: Абсамат, что случилось? Он отвечал: ничего, просто устал. Но я видела, это не усталость. Это страх. Страх чего? Страх перед Москвой, которая требовала реформ, разрушающих все, во что он верил. Страх перед народом, который начинал роптать против партии. Страх перед собственным окружением, где зрели заговоры. Гульнара Абдрахмановна не знает точно. Но она помнит один эпизод, который произошел осенью 1989 года,
за год до рокового голосования. Они сидели на кухне, редкий момент, когда муж был дома в обычное вечернее время. Дети уже выросли, разъехались, и в доме была та тишина, которая бывает только в семьях, где прожита большая часть пути. Масалиев пил чай, смотрел в окно на огни столицы внизу, их дом стоял на склоне, и вид открывался на весь Фрунзе. Вдруг он сказал, не оборачиваясь: «Гуля, если со мной что-то случится, не верь тому, что будут говорить. Я не предавал ни народ, ни республику. Но систему я уже не спасу. Она сама себя сжирает». Что он имел в виду под «если со мной что-то случится»? Готовился ли он к насильственному устранению, физическому или политическому? Знал ли он заранее о готовящемся заговоре против него? Гульнара Абдрахмановна не расспрашивала дальше. В их семье, как и в большинстве номенклатурных семей того времени, существовало негласное правило: дом — это территория вне политики. Но после того разговора она начала замечать детали. Телефонные звонки поздно ночью, после которых муж уходил в кабинет и закрывался там. Бессонница, он мог встать в 3 ночи, спуститься на кухню и просто сидеть у окна, не включая света. Нервозность, с которой он реагировал на любое упоминание Горбачева по телевизору, он выключал звук или вовсе вставал и уходил. Их дети, сын и дочь, тоже видели изменения. Сын, работавший инженером на одном из фрунзенских заводов, заметил, отец перестал спрашивать про его жизнь, про работу, про планы. Раньше Масалиев всегда интересовался, как дела на производстве, какие проблемы, что думают рабочие. Теперь он молчал. Когда сын попытался заговорить о трудностях на заводе, о нехватке сырья, о задержках зарплаты, отец остановил его резко: «Не говори мне про заводы. Я каждый день слышу одно и то же на совещаниях. Дома я хочу тишины». Это было так не похоже на него, что сын больше не поднимал тему. Дочь, преподавательница в университете, заметила другое: отец перестал радоваться ее успехам. Она защитила кандидатскую диссертацию в 1989 году, и когда пришла домой с дипломом, ожидая, что отец, всегда ценивший образование, похвалит ее, он лишь кивнул и сказал: «Хорошо. Только не иди в политику. Обещай мне». Почему он сказал это? Что он видел впереди, чего не видели другие? Может быть, он уже понимал, что система рушится, и не хотел, чтобы дочь оказалась под обломками. Может быть, он просто устал от политики и хотел оградить своих детей от того мира, который пожирал его самого. Гульнара Абдрахмановна вспоминает, после октября 1990 года, когда муж проиграл выборы, он пришел домой поздно вечером. Она ждала его на кухне. Он вошел, снял пиджак, повесил на спинку стула и сел напротив. Они сидели молча минут 10. Потом он взял ее за руку и сказал: «Прости, что не смог». Она не поняла тогда, за что он просит прощения. Только много лет спустя, когда Киргизия превратилась в одну из беднейших стран советского пространства, когда заводы закрылись, когда люди начали уезжать на заработки в Россию и Казахстан, она осознала: он просил прощения за то, что не смог защитить страну от той катастрофы, которую видел заранее. «До последней минуты я верил, что мы договоримся», говорит бывший заместитель председателя Совета министров Киргизской ССР, человек, который работал под руководством Масалиева с 1987 по 1991 год. Руки его все еще дрожат, когда он вспоминает осень 90-го года, хотя прошло больше 30 лет. Он согласился на интервью при условии, что мы не будем называть его имя, не из страха, говорит он, а из уважения к памяти людей, которых уже нет. Что знал этот человек, чего не знаем мы? Сегодня впервые он рассказывает о секретах, которые хранил 3 десятилетия. Масалиев понимал, что его уберут. Вопрос был только, когда и как. Мы обсуждали это за закрытыми дверями, в узком кругу, 4 человека, не больше. Все понимали, Горбачев зачищает старую гвардию. Лигачев уже был смещен. Щербицкий умер вовремя, иначе его бы сняли. Масалиев был в списке. Но он думал, наивно, как оказалось,
что если будет послушно выполнять указания Москвы, если проведет либерализацию, если запустит рыночные механизмы, то ему дадут допахать до пенсии. Он ошибался. Система не щадила даже преданных. Этот человек был рядом, когда в кабинет Масалиева вошел тот самый невидимый посетитель из Москвы за 17 дней до голосования. Он не слышал разговора, дверь была закрыта, а кабинет первого секретаря был звукоизолирован специально, чтобы никакая информация не утекала наружу. Но когда посетитель вышел, заместитель случайно оказался в коридоре. Москвич прошел мимо, не глядя по сторонам, и лицо его было абсолютно непроницаемым. Через минуту из кабинета вышел Масалиев, подозвал заместителя и сказал: «Отмени все встречи на сегодня. Мне нужно подумать». Больше ни слова. Вечером того дня заместитель позвонил первому секретарю домой, были срочные вопросы, требовавшие решения. Гульнара Абдрахмановна ответила, он заперся в кабинете и просил не беспокоить. Даже ужинать не вышел. Что было в той серой папке? Заместитель председателя Совмина строит версию, основанную на косвенных уликах. Через неделю после того визита Масалиев вызвал меня и нескольких секретарей обкомов. Сказал: готовьтесь к выборам председателя Верховного Совета. Кандидат — я. Но будет и другой кандидат. Кто, пока не называю, но будет. И вот что важно, я не уверен, что победа за нами. Мы спросили: почему вы так говорите, Абсамат Турсунбекович? Вы же первый секретарь, вся партия за вас. Он посмотрел на нас так, будто мы дети, не понимающие очевидного. И сказал: партия уже не решает. Решает Москва. А Москва хочет перемен. Значит, он знал, что Кремль выбрал другого кандидата. Тогда почему не боролся? Почему не организовал контркампанию, не мобилизовал свой аппарат, не использовал административный ресурс? Заместитель качает головой. Вы не понимаете, как работала система. Если Москва решила: все, ты труп. Можешь сопротивляться, можешь орать, можешь собирать митинги, результат один. Тебя уберут. Вопрос только, с позором или тихо. Масалиев выбрал тихий вариант. Он не хотел, чтобы республику трясло. Не хотел крови. Помните, что было в Грузии, в Баку, в Вильнюсе? Он боялся повторения. Он думал: уйду сам, хотя бы народ не пострадает. Но народ все равно пострадал. После прихода Акаева началась приватизация, безработица выросла в 5 раз за 3 года, зарплаты задерживались месяцами, больницы закрывались, школы разваливались. Люди, которые при Масалиеве жили небогато, но стабильно, вдруг оказались на грани выживания. И когда в 1993 году Масалиева назначили директором Госгортехнадзора, многие увидели в этом насмешку. Человек, который руководил республикой, теперь подписывает акты проверки шахт. Человек, который был членом Политбюро ЦК КПСС, теперь ездит по рудникам и проверяет, правильно ли установлены крепления. Унижение. Или расчет Акаева — дать бывшему сопернику должность, чтобы он замолчал? Масалиев не замолчал, продолжает бывший заместитель. Он работал в Госгортехнадзоре 3 года, с 93 по 96. Формально делал свою работу, проверки, отчеты, совещания. Но параллельно он собирал людей. Бывших коммунистов, которых выбросили из аппарата. Рабочих, которые остались без работы после закрытия заводов. Колхозников, у которых отняли землю. Он создавал партию заново, не советскую, а народную. Он хотел вернуться в политику не как номенклатурщик, а как революционер. И власть его боялась. Я знаю точно, были разговоры в окружении Акаева о том, чтобы запретить компартию под любым предлогом. Но Масалиев нашел юристов, которые доказали, запрет неконституционен. И партия выжила. С 1996 по 2004 год Абсамат Масалиев был политиком без власти, но с огромным моральным авторитетом. Он выступал на митингах, старый, больной,
опираясь на трость, но с голосом, который звучал так же твердо, как 30 лет назад на партийных съездах. Он обвинял Акаева в предательстве народа, в распродаже страны, в коррупции. Его не показывали по телевидению. Газеты игнорировали его речи. Но люди приходили, сотни, а иногда тысячи. Они помнили время, когда заводы работали, когда зарплату платили вовремя, когда будущее казалось предсказуемым. И они связывали то время с именем Масалиева, хотя он сам не строил иллюзий. Советская система была обречена, говорил он, но то, что пришло ей на смену, еще хуже. 31 июля 2004 года сердце Абсамата Масалиева остановилось. Врачи говорят, сердечная недостаточность, естественная смерть в 71 год. Но те, кто был рядом, знают, он умер от усталости. От усталости бороться против системы, которую невозможно победить. От усталости видеть, как страна, которую он пытался защитить, разваливается на глазах. От усталости быть правым, когда никто не хочет правды. Он дожил до тюльпановой революции 2005 года, почти дожил. Не хватило 9 месяцев, чтобы увидеть, как Акаева свергают те же самые люди, которые выбрали его вместо Масалиева 15 лет назад. И вот последний вопрос, который мучает всех, кто знал эту историю. Если бы Масалиев остался у власти, что было бы с Киргизией? Стала бы она богаче, сильнее, стабильнее? Или советская система все равно рухнула бы, утянув республику в хаос? Мог ли один человек изменить ход истории, или история всегда сильнее людей? Заместитель председателя Совмина отвечает после долгой паузы «не знаю». Честно, не знаю. Но я знаю одно, Масалиев не продавал страну. Акаев продал. Это факт. И за это кто-то должен был ответить. Но никто не ответил. Акаев сбежал в Москву после революции, живет там до сих пор на пенсию и гранты. А Масалиев лежит на кладбище в Бишкеке. Справедливость? Нет. Просто жизнь. Представьте, вы — один из 7 человек, знавших все об Абсамате Масалиеве. Каждую медицинскую тайну, каждый разговор с Москвой, каждый документ, хранившийся в личном сейфе первого секретаря. Каждое слабое место, каждый страх, каждый момент, когда он терял самообладание за закрытыми дверями. Вы входили в кабинет без доклада. Вы знали пароль от сейфа. Вы читали телеграммы из Старой площади раньше, чем их видел сам Масалиев. Теперь представьте, осенью 1990 года вам нужно выбирать между лояльностью человеку, который вырастил вас в политике, и собственным будущим в системе, которая этого человека уже приговорила. 7 октября 1990 года, ровно за 18 дней до голосования, эти 7 человек собрались в одной из квартир на окраине Фрунзе, не в центре, не в правительственных зданиях, где стены имеют уши, а в обычной хрущевке, где никто не ждал увидеть высокопоставленных номенклатурщиков. Кто они? 2 секретаря обкомов, Иссык-Кульский и Ошский. Заведующий отделом кадров ЦК Компартии Республики. Председатель Комитета государственной безопасности Киргизской ССР. Первый заместитель председателя Совета министров. Главный редактор республиканской газеты «Советская Киргизия». И личный помощник Масалиева, тот самый, который прослужил рядом с ним 7 лет и знал каждое его движение. 7 человек, каждый из которых обязан был Масалиеву карьерой, положением, квартирой, дачей, служебной машиной. 7 человек, которые теперь решали, что делать с тем, кто дал им все это. Хозяин квартиры, брат одного из секретарей обкома, уехал в тот вечер к родственникам, оставив ключи. Никаких записей, никаких протоколов. Только 7 голосов в прокуренной комнате и бутылка коньяка, которую никто не трогал. Разговор начался с вопроса, который задал председатель КГБ. Мы все понимаем, что Москва выбрала Акаева. Вопрос, будем мы этому сопротивляться или нет? Молчание длилось почти минуту. Потом заведующий отделом кадров произнес фразу, которую 2 присутствующих запомнили дословно: «Масалиев обречен. Мы можем пойти на дно вместе с ним. Или можем остаться на плаву».
Я хочу остаться. Председатель Совмина возразил, мы обязаны ему. Он выдвинул каждого из нас. Предать его значит предать самих себя. Секретарь Ожского обкома усмехнулся. Красивые слова. Но ты готов потерять должность. Я — нет. Так начался раскол. Из 7 человек 3 высказались за то, чтобы поддержать Масалиева до конца. 3 — за то, чтобы тихо отойти в сторону и не мешать процессу смены власти. И 1, личный помощник, молчал. Его спросили прямо, ты знаешь Масалиева лучше всех. Что он скажет, если узнает, что мы его сливаем? Помощник поднял глаза, и в них было то выражение, которое бывает у людей, уже принявших решение, он поймет. Он сам говорил мне недавно, система сильнее людей. И если система решила, спорить бесполезно. Он не будет держаться за кресло. Он уйдет сам. Вопрос, как мы поведем себя после? Останемся ли мы людьми, которых он уважал, или станем теми, кто пнул его в спину? Председатель КГБ хмыкнул, философия. А я спрашиваю конкретно, будем голосовать за него на сессии Верховного Совета или нет? И тут главный редактор газеты сказал то, что поставило точку, я не буду голосовать за обреченного. Если Москва выбрала Акаева, значит, так надо. Мы не можем идти против истории. 4 кивнули. 2 покачали головами. Помощник встал и вышел из комнаты, не попрощавшись. Что они чувствовали, выходя из той квартиры поздним вечером? Стыд. Облегчение. Страх, что Масалиев каким-то образом узнает о встрече. Никто из них никогда не признавался публично, что та встреча была. Но 3 участников, те, кто голосовал за сохранение лояльности, умерли в течение 10 лет после распада Союза. 1 — автокатастрофа в 1993. 2 — инфаркт в 1997. 3 — убит в 2001 году при невыясненных обстоятельствах. 4, кто выбрал предательство, сделали карьеру при Акаеве. 1 стал министром. 2 — послом. 3 возглавил крупнейший банк страны. 4 председатель КГБ, ушел на пенсию с генеральским чином и живет до сих пор в особняке в престижном районе Бишкека. Совпадение. Или тщательно спланированная операция, где каждый получил свое за правильный выбор в нужный момент? Масалиев узнал. Точно неизвестно. Но после 7 октября, даты той встречи, его поведение изменилось. Помощник, который молчал в той комнате и вышел, не попрощавшись, вернулся к работе на следующий день. Масалиев посмотрел на него долгим взглядом и спросил, «Где ты был вчера вечером?» Помощник ответил правду, на встрече. С кем? С теми, кто решает твою судьбу. Масалиев кивнул и произнес фразу, от которой помощник до сих пор просыпается по ночам, «Спасибо, что не врал. Я знал, что ты пойдешь. Я знал, что они соберутся. И я знаю, что решили. Теперь вопрос, останешься ли ты рядом до конца или предпочтешь уйти заранее?» Помощник ответил, «Останусь». И остался. До самого голосования 25 октября. До последнего дня. Но что происходило в его душе все эти 18 дней, когда он знал, что исход предрешен, а его начальник все еще пытается бороться? 7 человек. 7 судеб. 7 выборов между долгом и выгодой. Кто из них поступил правильно? Те, кто остался верен обреченному лидеру и потерял все? Или те, кто вовремя отступил и сохранил карьеру? Мораль говорит одно. История — другое. А Масалиев, узнав о заговоре в собственном окружении, продолжал работать, будто ничего не изменилось. Он подписывал документы, проводил совещания, ездил по областям. Он знал, что его предали. Но вел себя так, будто у него все еще есть шанс. Или он просто не хотел дать им удовольствие видеть,
как он ломается. Сила или отчаяние, что двигало им в те последние 18 дней перед голосованием, когда каждое утро он просыпался, зная, что ближний круг уже выбрал другого хозяина. За 24 года у власти, с 1961 года, когда он стал инструктором обкома, до 1985, когда его назначили первым секретарем ЦК, Абсамат Масалиев постарел не на 24 года. Он постарел на 50. Фотографии не врут. 1961 год. Черноволосый 28-летний мужчина с прямой спиной и острым взглядом, инструктор обкома, будущее которого кажется безграничным. 1985 год. 52-летний первый секретарь с сединой на висках, глубокими морщинами вокруг глаз и уставшим выражением лица, которое не скрыть никакой ретушью. Но самые страшные изменения произошли за последние 5 лет, с 85 по 90. Сравните две фотографии. Ноябрь 85-го, день назначения. Масалиев на трибуне, поднимает руку в приветствии, лицо торжественное, почти счастливое. Октябрь 90-го, день голосования. Масалиев в президиуме, руки сложены на столе, лицо серое, будто высеченное из камня, глаза потухшие. 5 лет. Но человек на второй фотографии выглядит на 20 лет старше. Физиология власти — жестокая наука. Она не щадит никого, ни диктаторов, ни демократов, ни тех, кто приходит с революцией, ни тех, кого назначают из Москвы. Власть пожирает тело медленно, методично, необратимо. Постоянный стресс. Бессонница. Давление ответственности за миллионы людей. Страх ошибки. Страх предательства. Страх, что придет приказ из центра, который ты не сможешь выполнить, не предав собственные убеждения. У Масалиева седина появилась рано, к 40 годам, когда он был секретарем ЦК Компартии. К 50 волосы были почти белыми. К 58, в год отставки, он был совершенно сед. Морщины углубились так, что лицо казалось изрезанным траншеями. Походка изменилась, раньше он ходил быстро, энергично, теперь медленно, осторожно, будто каждый шаг давался с усилием. Взгляд потерял остроту. Руки начали дрожать, сначала незаметно, потом все сильнее, и в последние месяцы работы он старался не брать документы на публичных выступлениях, чтобы бумага не тряслась в пальцах. Врачи, наблюдавшие первого секретаря, знали, это не просто возраст. Это физическое разрушение под тяжестью непосильной ноши. Сердце билось неровно, аритмия началась в 87-м, к 90-му превратилась в постоянную угрозу остановки. Давление скакало, утром 140/90, к вечеру 180/110. Головные боли, от которых не помогали таблетки. Бессонница, когда он мог лежать до рассвета, глядя в потолок, прокручивая в голове варианты решений, которые все равно не спасут ситуацию. Язва желудка — результат постоянного напряжения и нерегулярного питания, когда совещания длились до полуночи, а завтрак заменялся крепким чаем. К 1989 году личный врач настаивал на госпитализации. Масалиев отказался. «Если лягу в больницу, меня сменят, пока я лежу», — сказал он. И продолжал работать, глотая горсти таблеток каждый день. Но самое страшное — изменение в поведении. Люди, работавшие рядом, замечали, с 88 года Масалиев стал раздражительным. Он, который всегда держал эмоции под контролем, начал срываться на подчиненных. Кричал на совещаниях редко, но метко, так что секретари выходили бледные. Потом извинялся, но все понимали, нервы на пределе. Он стал забывчивым. Мог забыть, о чем договорились вчера, и давать противоположные указания сегодня. Заместители научились перепроверять каждое решение, чтобы не было накладок. Он начал пить, немного, не до беспамятства, но регулярно. Вечером, в кабинете, после работы, мог налить рюмку коньяка и выпить залпом, глядя в окно на огни города. Раньше он не пил в рабочие дни. Теперь рабочих дней не было, была одна сплошная работа, растянутая на годы, без выходных, без отпуска, без надежды, что когда-нибудь станет легче. Архивы хранят то, чего не увидишь на фотографиях.
В Центральном государственном архиве Кыргызской республики, в фонде ЦК Компартии, есть папки с документами, которые Масалиев подписывал в последние месяцы перед отставкой. Внимательный исследователь заметит, почерк изменился. Раньше подпись была четкой, уверенной, размашистой. К октябрю 90-го года, мелкой, дрожащей, будто ее ставил другой человек. Графологи, изучавшие эти документы, подтверждают, такое изменение почерка – признак глубокого стресса, физического истощения и потери уверенности в себе. Человек, который подписывал приказы в октябре 90-го года, был не тот, кто подписывал их в ноябре 85-го. Система сломала его физически. Но морально еще страшнее. В архиве есть папка под грифом «Для служебного пользования», которая долгие годы была недоступна исследователям. Рассекречена в 2018 году. Внутри — переписка Масалиева с Москвой за 1989-90 годы. Письма, телеграммы, записки. Большинство — стандартные отчеты о выполнении директив ЦК КПСС. Но есть 3 документа, которые выделяются. Первый — письмо Масалиева Горбачеву от марта 1989 года, где первый секретарь Киргизии просит разъяснить, как именно проводить перестройку в республике с традиционным укладом, где 90% населения живет в сельской местности и не понимает, что такое гласность и рыночная экономика. Ответа нет. Второй документ — телеграмма из Старой площади от июня 1990 года, ускорить процесс демократизации. Подготовить альтернативные выборы. Без подписи, только печать секретариата ЦК КПСС. Третий документ, самый важный. Записка на имя Горбачева, датированная 5 октября 1990 года. За 20 дней до голосования. Масалиев пишет: «Михаил Сергеевич, прошу дать четкие указания относительно предстоящих выборов председателя Верховного Совета Киргизской ССР. Понимаю, что политическая ситуация требует обновления кадров. Готов уступить место, если это необходимо для сохранения стабильности в республике. Прошу лишь одного — не допустить хаоса и не дать врагам перестройки использовать смену руководства для дестабилизации». Ответ на записку пришел через 3 дня. Одна строка, написанная рукой одного из помощников Горбачева. Решение принимают депутаты Верховного Совета. ЦК КПСС не вмешивается в процесс. Формально правильно. По сути, приговор. Масалиев понял, Москва умывает руки. Его сдали. Тихо, без скандала, но окончательно. Существует еще один документ, который официально не существует. О нем рассказал бывший сотрудник архива ЦК Компартии Киргизии, который уничтожал секретные бумаги весной 1991 года после запрета КПСС. Среди документов, подлежащих уничтожению, была папка с надписью «Личное». Масалиев А.Т. Внутри — дневник. Не полный, не систематический, а отрывочные записи, которые первый секретарь делал в самые тяжелые моменты. Сотрудник архива прочитал несколько страниц, прежде чем сжечь их. Одна запись от 7 октября 90 года, того самого дня, когда 7 из его окружения собрались решать его судьбу. Сегодня узнал, что самые близкие люди готовят мне замену. Не могу их винить. Система сильнее лояльности. Но больно. Очень больно. Не за себя, за то, во что превратилась партия, которой я служил 30 лет. Еще одна запись от 15 октября, за 10 дней до голосования. Москва не ответила на мою записку. Значит, все решено. Акаев станет президентом. Я уйду. Но страшно за республику. Акаев — хороший ученый, но плохой управленец. Он не понимает, как устроена власть в Киргизии. Он думает, что можно управлять страной, как Академией наук, через дискуссии и консенсус. Ошибается. Здесь нужна жесткая рука. Иначе — хаос. И последняя запись, прочитанная сотрудником архива перед тем, как бросить дневник в огонь, 24 октября. Завтра голосование. Я проиграю. Знаю точно.
Но выйду на трибуну с высоко поднятой головой. Пусть видят, я не сломлен. Система победила, но не я. Почему этот дневник уничтожили? Кто дал приказ? Официально, массовое уничтожение партийных архивов было санкционировано указом президента Акаева от апреля 1991 года как часть декоммунизации. На практике, многие документы исчезли выборочно. Уничтожались не все бумаги, а конкретные папки, конкретные дела, конкретные свидетельства. Дневник Масалиева был одним из них. Что еще хранилось в личном архиве первого секретаря? Переписка с людьми, которые потом заняли высокие посты при Акаеве. Компромат на тех, кто организовал заговор против него? Доказательства финансовых махинаций, которые начались еще до прихода Акаева к власти? Мы не знаем. Архив сгорел. Остались только воспоминания одного сотрудника, который прочитал несколько страниц и запомнил их на всю жизнь. В 1991 году, через полгода после отставки Масалиева, в подвале здания бывшего ЦК Компартии проводили инвентаризацию. Нашли сейф, о котором никто не знал. Вскрыли с трудом, замок был сложный, явно не советского производства. Внутри папки с документами, аккуратно сложенные, с этикетками: финансы, доверенные, кадры, особые, Москва, секретно. Всего 12 папок. Их изъяли сотрудники Комитета национальной безопасности, наследника КГБ, и увезли. Официально эти документы числятся утраченными при реорганизации архивов. Неофициально они хранятся где-то в недрах спецслужб до сих пор. Почему их не рассекретили? Что в них такого, что спустя 3 десятилетия после описываемых событий эти бумаги все еще опасны? Может быть, имена людей, которые до сих пор занимают влиятельные позиции в стране? Может быть, схемы, по которым выводились деньги из республиканского бюджета еще в советское время, и эти схемы работают до сих пор? Может быть, доказательство того, что смена власти в 1990 году была не демократическим выбором, а спланированной операцией? В июне 2003 года, когда сотрудники Национального архива Кыргызской республики разбирали завалы документов после переезда в новое здание, они обнаружили металлический ящик, замурованный в стене старого хранилища. Ящик не числился ни в одной описи. На крышке выцветшая надпись «ЦК КПК». Личное хранение. Код 154. Тот самый код, который мелькал в воспоминаниях помощника Масалиева, номер серой папки, переданной таинственным визитером из Москвы за 17 дней до голосования. Вскрыли ящик с трудом. Внутри 12 конвертов, запечатанных сургучной печатью. Каждый конверт с датой. Самый ранний — июнь 1989 года. Самый поздний — октябрь 1990. Сотрудники архива передали находку в Комитет национальной безопасности. Через неделю ящик вернули пустым. Официальное объяснение: документы изъяты как содержащие государственную тайну. Прошло 20 лет. Конверты так и не рассекречены. Но один из архивистов, молодой историк, успел сфотографировать содержимое первого конверта на мобильный телефон тайно, понимая, что это единственный шанс сохранить улику. Фотография плохого качества, текст читается с трудом, но суть ясна. Это письмо из аппарата ЦК КПСС на имя первого секретаря Компартии Киргизии. Дата — 23 июня 1989 года. Текст краток, почти телеграфный. Товарищ Масалиев, доводим до сведения список первых секретарей республиканских компартий, подлежащих ротации в связи с необходимостью ускорения перестроечных процессов. Киргизская ССР в приоритете. Срок — до конца 1990 года. Кандидатура преемника будет согласована дополнительно. Подпись неразборчива. Печать подлинная, секретариат ЦК КПСС. Значит, за 16 месяцев до голосования Москва уже знала, что Масалиев обречен? Значит, все это время он работал, зная, что приговор вынесен, но не зная точной даты исполнения. Историк, сделавший фотографию, показал ее 3 экспертам по советской истории.
Все подтвердили, документ выглядит подлинным. Бумага того периода. Печать настоящая. Стилистика текста типичная для внутренних циркуляров ЦК КПСС конца 80-х. Но доказать подлинность на 100% невозможно, потому что оригинал изъят и недоступен для экспертизы. Остается верить или не верить. Остается строить версии. Если документ настоящий, тогда вся история падения Масалиева выглядит не как результат демократического голосования, а как тщательно спланированная операция по зачистке старой партийной элиты. Если фальшивка, тогда кто ее создал и зачем? Чтобы посмертно реабилитировать Масалиева, представив его жертвой заговора. Или чтобы дискредитировать Горбачева и перестройку, показав, что демократия была фикцией. Архивист, рискнувший сфотографировать документ, был уволен через 2 месяца. Формальная причина — сокращение штата. Реальная, понятно всем, кто знает, как работают спецслужбы. Его телефон изъяли при увольнении, сославшись на то, что он являлся служебным имуществом. Фотография, к счастью, была продублирована на личную почту. Через год после увольнения историк эмигрировал в Россию, затем в Германию. Сейчас он преподает в одном из европейских университетов и отказывается комментировать ту находку. На вопрос журналистов отвечает одной фразой: «Я видел то, что не должен был видеть». Этого достаточно. Фотография гуляет по интернету, но ее подлинность никто не может ни доказать, ни опровергнуть. Конверты из металлического ящика исчезли навсегда. Остается вопрос, что было в остальных 11 конвертах? Какие еще тайны хранил код 154? Предположим, документ настоящий. Тогда Масалиев узнал о приговоре летом 1989 года. Провел инфаркт весной, получил смертельное письмо летом. Какой выбор оставался у человека с больным сердцем, которому прямым текстом сообщили: «Ты увольняешься, вопрос только когда?» Уйти сразу, по собственному желанию, сохранив лицо? Или держаться до последнего, надеясь, что Москва передумает, что перестройка свернется, что старая гвардия возьмет реванш? Масалиев выбрал второе. Он работал еще 16 месяцев, проводил реформы, которые разрушали систему изнутри, выступал с речами о гласности и демократии, зная, что каждое слово приближает его к отставке. Героизм или упрямство? Преданность идеалам или неспособность признать поражение? История дает разные ответы в зависимости от того, кто ее пишет. Но вот факт, который невозможно спорить. С июня 1989 года здоровье Масалиева катастрофически ухудшилось. Инфаркт весной был первым звонком. К осени начались приступы стенокардии, резкая боль в груди, от которой он замирал на месте, хватаясь за спинку стула. Врачи увеличивали дозы лекарств. Помощники научились распознавать момент, когда первому секретарю становилось плохо, и быстро подавать воду с таблетками. Журналисты не замечали. Депутаты не видели. На публике Масалиев держался как человек из железа. Но в кабинете, когда двери закрывались, он позволял себе слабость, садился в кресло, закрывал глаза и сидел так по полчаса, пока боль не отступала. Организм требовал покоя. Система требовала борьбы. Что победило в итоге, известно всем. 31 июля 2004 года утро началось как обычно. Абсамат Масалиев проснулся в 6 часов утра, привычка, выработанная за 40 лет службы, когда рабочий день первого секретаря начинался в 7:30, и нужно было успеть прочитать утреннюю сводку до первого совещания. Теперь совещаний не было. Теперь он был лидером небольшой оппозиционной партии, которую власть терпела, но не воспринимала всерьез. Теперь его день состоял из встреч с активистами, работы над статьями для партийной газеты и редких выступлений на митингах, куда приходили пенсионеры, вспоминающие советские времена. Он встал, умылся, спустился на кухню. Жена уже приготовила завтрак. Они поговорили о мелочах, о внуках, о погоде, о том, что нужно починить дверь в кладовке. Обычное утро пожилой пары, прожившей вместе 42 года. В 8:30 позвонил помощник из партийного офиса.
Напомнил о встрече в 10 часов с делегацией из Оша. Ветераны партии хотели обсудить программу на предстоящие выборы. Масалиев согласился. Попросил только перенести встречу на полчаса позже, чувствовал усталость. Помощник забеспокоился. Абсамат Турсунбекович, может, перенесем на завтра? Нет, встретимся сегодня. Просто дайте мне чуть больше времени. Повесил трубку. Сел в кресло у окна, любимое место, откуда видны горы Илото, обрамляющие Бишкек. Жена принесла чай. Он выпил несколько глотков, поставил чашку на столик и откинулся на спинку кресла. Закрыл глаза. Дышал ровно, спокойно. Через несколько минут жена вернулась на кухню. Еще через 10 минут услышала странный звук, будто что-то упало. Вернулась в комнату. Чашка лежала на полу. Масалиев сидел в кресле, голова склонилась на грудь. Она подошла, тронула за плечо. Он не ответил. Его земной путь завершился. Скорую вызвали через 3 минуты. Приехали через 12. Врачи констатировали, остановка сердца, смерть наступила мгновенно. Реанимация бессмысленна. Абсамату Масалиеву был 71 год, 3 месяца и 21 день. Из них 5 лет и 5 месяцев он был первым секретарем Центрального комитета Коммунистической партии Киргизии, формально третьим человеком республики после председателя Президиума Верховного Совета и председателя Совета министров, а фактически главным. Еще 12 лет он возглавлял восстановленную Компартию Кыргызстана, уже не как правящую силу, а как оппозицию режиму Акаева. Итого 17 лет во главе коммунистов. Половина его сознательной политической жизни. Вторая половина — подготовка к этой роли, инструктор обкома, заведующий отделом, секретарь, первый секретарь районного, потом областного уровня. Классическая партийная карьера, завершившаяся в кресле у окна, с видом на горы, которые стояли здесь тысячи лет до него и простоят тысячи после. Новость о смерти Масалиева передали по республиканскому радио в 12 часов дня. Краткое сообщение, без подробностей. Скончался бывший первый секретарь, герой труда, видный политический деятель. Президент Акаев выразил соболезнование семье. Правительство объявило день похорон днем траура. Флаги приспущены. Все по протоколу, все правильно. Но без того размаха, который полагался человеку такого ранга в советские времена. Тогда хоронили бы с оркестром, с почетным караулом, с трансляцией по телевидению. Теперь скромные похороны на городском кладбище, венки от партии и близких, несколько десятков человек у могилы. Эпоха изменилась. Масалиев остался в прошлой эпохе, и его смерть лишь подчеркнула, время советских руководителей закончилось окончательно. Врач, подписавший свидетельство о смерти, был молодым человеком, родился в 1979 году, когда Масалиев уже был первым секретарем Иссык-Кульского обкома. Для этого врача советская власть, история из учебников, Масалиев, имя из газет, которое иногда мелькало в новостях. Он заполнил бумаги, указал причину, сердечная недостаточность, острая форма, поставил подпись и печать. Рутина. Еще один пожилой мужчина, не переживший груз прожитых лет и болезней. Статистика. Но если бы этот врач знал, кого он только что оформил в архив истории, возможно, его рука дрогнула бы. Возможно, он задумался, как чувствует себя человек, который правил республикой, а умер в забвении. Знал ли Масалиев в последние секунды, что его помнят единицы, а большинство даже не заметит его ухода? Или он был спокоен, потому что сделал все, что мог, и смерть стала освобождением от бесконечной борьбы с системой, которую невозможно победить? Кому было выгодно убрать Масалиева осенью 1990 года? Проследим окончательный экономический и политический след, который тянется от того рокового голосования до сегодняшнего дня. 34 года прошло. Целое поколение выросло, не зная советской власти. Но последствия той смены элиты видны до сих пор. Оскар Акаев правил Кыргызстаном 15 лет, с 1990 по 2005.
За это время республика из индустриальной превратилась в аграрно-сырьевую. ВВП на душу населения упал в 4 раза. Внешний долг вырос с 0 до 2 миллиардов долларов. Золотые рудники, урановые месторождения, гидроэлектростанции — все перешло под контроль иностранных компаний или узкого круга местных олигархов. Семья президента обогатилась настолько, что международные исследователи до сих пор ищут счета Акаевых в офшорах. Совпадение? Или результат тщательно спланированной операции по захвату ресурсов страны? Начнем с приватизации. 1992 год, первая волна. Продаются мелкие предприятия через ваучерную систему. Население получает ваучеры бесплатно, но не понимает, как ими пользоваться. Скупщики предлагают по 50 сомов за ваучер номиналом в 10 тысяч. Люди продают, нужны деньги на еду, зарплаты задерживаются месяцами. К концу 1992 года 80% ваучеров скуплены. Кем? Анализ показывает, 27 крупнейших покупателей, все так или иначе связаны с окружением президента. Родственники, однокурсники, бывшие коллеги по Академии наук. Они становятся владельцами магазинов, ресторанов, мастерских, складов. Мелочь по сравнению с тем, что будет дальше. Но начало положено. При Масалиеве такое было немыслимо. Партийный контроль отслеживал каждую копейку, любая махинация вскрывалась. Теперь контроля не было. 1994 год, вторая волна. Продаются крупные предприятия, заводы, фабрики, рудники. Формально, через аукционы, открытые торги. На практике победители известны заранее. Кумтор, крупнейшее золотое месторождение Кыргызстана, продается канадской компании за символическую сумму. Официальная версия: государство не способно разрабатывать месторождения, нужны иностранные инвестиции и технологии. Реальность: контракт составлен так, что Кыргызстан получает лишь 13% прибыли, остальное — канадцам. При этом контракт подписывает лично президент Акаев. Через год выясняется, дочь президента владеет акциями компании-посредника, которая обслуживает контракт. Скандал замят. Журналисты, пытавшиеся расследовать схему, получают предупреждение. Один редактор независимой газеты избит неизвестными. Другой уезжает из страны. Правда похоронена под грудой юридических документов и угроз. Масалиев еще в 1989 году предупреждал: золото — национальное достояние, отдать его иностранцам значит предать будущее поколение. Его не послушали. 1997 год, пик обогащения. Сын президента Акаева, Айдар, становится владельцем крупнейшей телекоммуникационной компании страны. Официально — через кредит коммерческого банка. Неофициально — банк принадлежит родственнику жены президента. Кредит выдан под 1% годовых на 20 лет. Ни один обычный предприниматель таких условий не получит. Дочь президента, Бермет, открывает банк «Кыргызстан». Уставный капитал непонятно откуда. Через 2 года банк становится одним из крупнейших в стране. Клиенты — государственные предприятия, которым президент рекомендует открыть счета именно там. Конкуренции нет. Прибыль огромная. Семья Акаева превращается в финансовую империю. К 2005 году, когда тюльпановая революция свергла Акаева, эксперты оценивали состояние его семьи в диапазоне от 500 миллионов до 1,5 миллиардов долларов. Точную цифру не знает никто, деньги выведены в офшоры, активы оформлены на подставных лиц, схемы настолько запутаны, что распутать их невозможно. После революции новое правительство попыталось вернуть хотя бы часть украденного. Создали специальную комиссию. Нашли несколько счетов в швейцарских банках. Швейцарцы заморозили средства. Началась судебная тяга. Прошло 20 лет. Ни один сом не вернулся в бюджет Кыргызстана. Акаев живет в Москве на правах политического беженца. Его дети разъехались по миру. Дочь в Лондоне, сын в Дубае. Все живут в роскоши.
Никто не ответил за грабеж страны. А теперь вернемся к Масалиеву. Если бы он остался у власти, могла ли приватизация пройти по-другому? Советская система была обречена на слом, это факт. Рыночная экономика приходила неизбежно. Но формы перехода зависели от людей, стоящих у руля. Масалиев был консерватором, противником шоковой терапии. Он говорил публично, приватизация нужна, но постепенная, контролируемая, без разграбления народной собственности. Его план, озвученный в 1991 году на одном из партийных совещаний, создать государственные холдинги, передать в них крупные предприятия, продавать акции через биржу постепенно, не допуская скупки всего пакета одним покупателем. Утопия. Возможно. Но сравните с тем, что произошло при Акаеве, все продано за бесценок узкому кругу, народ не получил ничего, страна обнищала. Разница очевидна. Кто ответит? Этот вопрос звучит наивно, почти по-детски, когда речь идет о политике такого уровня. В реальном мире никто не отвечает. Акаев живет на пенсию и гранты. Его дети наслаждаются богатством. Новая власть, пришедшая после революции 2005 года, обещала справедливость. Не выполнила. Следующая власть, после революции 2010 года, обещала то же самое. Результат тот же. Система воспроизводит себя. Меняются лица, но схемы остаются. Те, кто предал Масалиева в 90-м году, сделали карьеру и обогатились. Те, кто остался ему верен, потеряли все. История написана победителями. А побеждают не честные, а ловкие. Но есть и одна деталь, которую невозможно стереть. В 2005 году, через год после смерти Масалиева, новый президент Кыргызстана Курманбек Бакиев подписал указ о присвоении Абсамату Масалиеву звания Героя Кыргызской Республики посмертно. Официальная формулировка за выдающийся вклад в развитие республики и беззаветное служение народу. Символический жест. Запоздалое признание. Или попытка новой власти откреститься от наследия Акаева, противопоставив ему образ честного, но забытого лидера прошлого. Цинично. Да. Но таковы правила игры. Масалиев получил звание героя, когда уже не мог ни порадоваться, ни ответить. Его могила на кладбище Ила-Арча в Бишкеке стала местом паломничества для пенсионеров, вспоминающих советские времена. Приходят с цветами, стоят молча. Для них Масалиев — символ той эпохи, когда жизнь была понятной, стабильной, предсказуемой. Пусть бедной, но честной. Для историков — фигура спорная, противоречивая, не вписывающаяся в простые схемы герой или злодей. Для власти — неудобный памятник прошлому, который лучше не трогать. Что стало с теми, кто был рядом? Жена Масалиева, Гульнара Абдрахмановна, прожила после смерти мужа еще 8 лет. Умерла в 2012 году в возрасте 76 лет. Похоронена рядом с Абсаматом. Их дети живут в Бишкеке, далеки от политики. Сын работает инженером на частном предприятии. Дочь — преподаватель в университете. Внуки выросли в независимом Кыргызстане, не знают советских времен. Для них дедушка — почетный старик, чей портрет висит в семейном альбоме, но чья жизнь кажется далекой, как история из книги. Семья живет скромно, достойно, не выпячивая фамилию, не требуя привилегий. Такова судьба родственников политиков, проигравших борьбу за власть. Те 7, кто собирались в Хрущевке осенью 90-го года решать судьбу Масалиева. 4, выбравших предательство, сделали карьеру и обогатились. Один умер своей смертью в 2018 году, богатым, уважаемым, окруженным семьей. 3 живут до сих пор. Имена не называем, пусть совесть, если она осталась, будет их единственным судьей. 3, оставшихся верными Масалиеву, ушли из жизни при странных обстоятельствах. Автокатастрофа, инфаркт, убийство. Совпадение или закономерность, каждый решает сам. Личный помощник Масалиева, тот самый,
который знал все и молчал до конца, работает сейчас охранником в частной компании. Живет в пригороде Бишкека. Отказывается давать интервью. На вопрос о Масалиеве отвечает односложно: хороший был человек. Жаль, что не дали ему доделать задуманное. Оскар Акаев, победивший Масалиева в 1990 году, правил 15 лет и был свергнут народным восстанием. Сбежал в Москву, где живет до сих пор. Пишет мемуары, дает редкие интервью, оправдывается. Утверждает, что коррупция была, но не он ее организовывал. Что семья обогащалась, но он не знал подробностей. Что Кыргызстан мог бы стать процветающим, если бы не внешние враги и предатели. Никто ему не верит. Но никто его и не судит. Живет себе спокойно на 8-м десятке, получает пенсию от российского правительства, изредка появляется на конференциях как эксперт по Центральной Азии. История рассудит. Нет. История уже рассудила, обогатился, сбежал, избежал наказания. Типичная судьба постсоветского лидера. А Кыргызстан? Страна, за которую боролись Масалиев и Акаев, каждый по-своему. Одна из беднейших в Азии. ВВП на душу населения около $1500 в год. Половина трудоспособного населения уехала на заработки в Россию и Казахстан. Промышленность практически уничтожена. Сельское хозяйство деградирует. Образование и здравоохранение на грани коллапса. Две революции, 2005 и 2010 годов, не изменили систему, только сменили персоналии. Коррупция процветает. Клановость определяет все. Народ устал от политики и выживает как может. Это результат 34 лет независимости. Это цена той смены элиты, которая началась с голосования 25 октября 1990 года, когда страна выбрала Акаева вместо Масалиева. Мог ли Масалиев изменить эту траекторию? Мог ли один человек спасти страну от распада и обнищания? Или советская система была обречена, и неважно, кто стоял у руля, консервативный коммунист или либеральный технократ? Этот вопрос не имеет ответа, потому что история не знает сослагательного наклонения. Мы знаем только одно: Масалиева убрали, и началась приватизация, обогатившая единицы и разорившая миллионы. Связь прямая. Или это просто совпадение, а распад страны был неизбежен независимо от личностей? Каждый исследователь дает свой ответ. Каждый свидетель видит по-своему. Но главный вопрос остается открытым. Кто на самом деле стоял за операцией по устранению Масалиева? Был ли это Горбачев, зачищавший Старую гвардию? Была ли это группа влияния в Москве, готовившая распад Союза? Были ли это местные элиты, желавшие захватить власть и ресурсы? Или все вместе, совпадение интересов разных групп, каждая из которых преследовала свои цели, но результат был один: Масалиев должен уйти? Серая папка с кодом 154 могла дать ответ. Но папка исчезла. Металлический ящик с конвертами мог раскрыть имена. Но конверты изъяли. Дневник Масалиева мог рассказать его версию. Но дневник сожгли. Свидетели могли бы подтвердить детали. Но свидетели молчат, одни из страха, другие из лояльности, третьи потому, что мертвы. Остается только память. Память пожилых людей, приходящих к могиле на кладбище Илаарча и вспоминающих времена, когда Масалиев был первым секретарем, а жизнь казалась стабильной. Память историков, копающихся в архивах и пытающихся восстановить правду по крупицам. Память семьи, хранящей портреты и письма. И главное, память самой истории, которая рано или поздно выносит свой приговор. Пока этот приговор не вынесен. Пока мы не знаем, был ли Масалиев жертвой заговора или просто проигравшим в честной борьбе. Пока архивы закрыты, документы недоступны, свидетели молчат. Но когда-нибудь, через 10, 20, 50 лет, кто-то откроет тот самый запечатанный конверт, прочитает те самые бумаги и скажет: